Якутия в мире. Добрый день, дорогие друзья! С вами очередной выпуск передачи «Якутия в мире». Сентябрь этого года радует всех якутян отличными новостями в самых разных сферах. Сегодня мы хотим, чтобы вы вместе с нами порадовались успехом наших ученых. У нас в гостях Константин Нифонтов, кандидат ветеринарных наук, начальник научно-исследовательской части Арктического государственного агротехнологического университета. Константин, добрый день! Традиционно мы просим наших героев немного рассказать о себе. Здравствуйте. Я родился в городе Якутске. Здесь всю жизнь живу в пригороде города Якутска, в селе Капитоновка. Там учился в начальном классе. Старшие классы закончил в Кангаласской средней школе. Затем в 1993 году поступил в Якутский, тогда еще сельскохозяйственный институт, и учился на ветеринарного врача. Далее в 1998 году закончил уже академию и поступил в аспирантуру в городе Москва, в университет прикладной биотехнологии, Московский государственный университет прикладной биотехнологии. В период обучения в аспирантуре параллельно работал в конно-спортивном комплексе нашего университета, и стал преподавать, стал ассистентом кафедры внутренних незаразных болезней. А сейчас работаю начальником научно-исследовательской части в уже нашем Арктическом государственном агротехнологическом университете. Чем вы занимаетесь сейчас и можете ли немного подробнее рассказать о своем исследовании? Наша научно-исследовательская часть университета занимается продвижением научных исследований в Арктическом регионе. Сейчас очень плотно работаем по Северному форуму, по агро-НТИ, и, конечно же, с зарубежными партнерами нарабатываем новые идеи и продолжаем начатые работы. Также планируется нашим университетом открытие диссертационного совета, продвижение цифровых технологий как в экономике, так и в образовании и науке, а также очень актуальные вопросы лесовосстановления сейчас и в планах, конечно же, расширить возможности нашего университета помощи именно для реального сектора нашей экономики. Ваше исследование вызывает широкий интерес ученых из самых разных стран. Можете, пожалуйста, рассказать о своих партнерах в России и за рубежом? Да, что касается совместного проекта с германским университетом Хонхеймом, здесь у нас участвует с нашей стороны Северо-Восточный университет, федеральный университет, именно Институт здоровья, научные институты наши, Якутский научно-исследовательский институт сельского хозяйства, Институт биологии, а также Институт мерзлотоведения. Основа этого проекта, конечно же, привлечение внимания на изменение климата и его влияние не только на окружающую среду, но и на экономику, здоровье и культуру народов, проживающих в нашей республике. Потому что на крайнем севере именно изменения в климате очень явно и четко проявляются в первую очередь. И эта глобальная проблема, она дает возможность кооперации всех сил, наших, российских, также зарубежных, в изучении этой проблемы. В настоящее время, конечно же, у нас реализуются пилотные проекты по изменению влияния климата на землепользование, в том числе и пчеловодство. Есть направление по зооанозам, то есть это заболевания, которые передаются от животных к человеку. Запланировано очень много проектов по адаптации как человека, так и животных, по биоэкономике. Идет еще подготовка к гранту Citizen Science. Это наподобие нашего народного бюджета в Германии, но более такое научное. И, конечно же, результаты этих работ 2018 года опубликована совместная статья в базе данных Web of Science
второго квартиля в очень престижном журнале. Идет работа с молодыми учеными, то есть мы планируем отправлять их на стажировки, на гранты немецкого фонда DAAD, DFG, а также, конечно же, для работы в таких иностранных университетах очень плотно занимаемся языковой подготовкой в стенах нашего университета. Цель нашего сотрудничества основное – это, конечно же, получение знаний, открытая наука, так скажем, чтобы люди всего мира могли пользоваться нашими исследованиями в решении таких глобальных проблем по изменению климата. А с чего началось партнерство с германскими коллегами? В 2018 году, благодаря усилиям университета Хоенхайм, мы провели в Якутске симпозиум, где разработали программу исследований для изучения последствий изменения климата на экосистему, экономику, здоровье и культуру Якутии. Также в том же году, в 2018 году, в декабре, опять же по инициативе университета в Штутгарте, Хоенхайм, провели воркшоп, где более подробно прописали наши направления исследований и подписали меморандум о взаимовыгодных сотрудничестве. И центральная такая тема нашего проекта является изменение климата, окружающая среда, здоровье, биоэкономика. И чем больше мы будем привлекать людей, институтов, даже с компаний, которые работают непосредственно в реальном секторе экономики. Почему так? Потому что любая научная работа, любой научный результат, он должен быть внедрен в производство. Зачем исследовать, если люди не будут пользоваться? И, конечно же, мы будем работать и дальше, и укреплять, и улучшать наше сотрудничество. Die nächste Urkunde geht an die Universität Hohenheim für strategische Brücken, nicht über den Hauptbahnhof, sondern von Stuttgart in die Permafrostzone in der Republik Саха, in Jakutien. Стратегические мосты из Штутгарта в зону вечной мерзлоты, Республика Саха, Якутия. С немецкой стороны это университет в Хохенхейме, а с российской стороны, прошу, Арктический государственный агротехнологический университет Якутск. В середине сентября состоялась церемония закрытия Российско-германского года научно-образовательных партнерств, и команда наших ученых отмечена Министерствами иностранных дел России и Германии, с чем мы вас от всей души поздравляем. Расскажите, пожалуйста, нашим слушателям о награде, что она означает для вас, как для исследователей, как для ученых. Да, спасибо большое. Да, в этом году в июне состоялся конкурс, открытый российско-германский конкурс Россия и Германия научно-образовательные мосты, где мы приняли участие по направлению межвузовского партнерства с проектом «Стратегические мосты из Штутгарта в зону вечной мерзлоты в Республике Саха-Якутия», где мы открывали новые области исследований в рамках научно-практических конференций, пилотных проектов, совместных публикаций, заявок на гранты, стажировки молодых ученых. И в этом направлении для нас, как для исследователей и ученых, это награда, почетная грамота от имени министра иностранных дел Лаврова и министра иностранных дел Германии Мааса дает возможность в будущем участвовать в других не менее престижных конкурсах, грантах, а также дает новый толчок в исследовании наших дальнейших исследований. Мы все очень воодушевлены этой наградой и будем и дальше работать по своим проектам и направлениям исследований. Константин, было бы здорово услышать о команде наших исследователей, кто является участником проекта. Свои направления наши партнеры разрабатывают сами координируют с университетом Хоенхайм и решают,
что им дальше делать, да, по этим направлениям. И какой-то проект более продвигается, какой-то менее продвигается, там и различные нюансы, конечно же. Наверное, я хотел бы выделить таких активных, более-менее активных участников нашего проекта по инвазионным заболеваниям. Профессор Коколова с нашей стороны, со стороны университета Хойнхайм, Томас Роминг. Они занимаются молекулярной эпидемиологией эхинококка и других изморных гельминтов в Якутии. Там еще есть у них несколько проектов по адаптации эхинококка к климату, по международное сотрудничество гельминтологов, да, якутских и немецких гельминтологов. Ну, а также отметить исследования профессора Неустроева с профессором Вольфгангом Байером и Людвигом Хёльце. Они занимаются исследованиями по профилактике сибирской язвы, то есть изготовлению вакцины, а также исследования материалов дикой фауны на патогены совместно с Тарабукиной Надеждой Петровной. То есть эти исследования несут такой более ветеринарный характер, да, зооантропоноза, то есть заболевания, передающиеся от человека, от животных к человеку. А Институт здоровья, где задействована Захарова Раиса Николаевна, они вместе с Флориан Фрике занимаются сравнительной характеристикой якутской микробиоты желудочно-кишечного тракта и его корреляцией и развитием в области жизни, социокультурным изменениям, экологическим параметрам там, человека, животных, почвы, ну и так далее. По эпидемиологии гепатита Е занимается Семенов Сергей Иннокентьевич совместно с профессором Хёльце, также с института Роберта Коха Берлин Мирка Фабер. По влиянию экологических изменений на здоровье в сельских районах Якутии и с учетом исторических, экономических, социокультурных факторов занимаются наши молодые ученые Шадрина и Винокурова. По изучению адаптации якутских лошадей, их метаболизм и так далее изучает профессор Иванов Григорий Васильевич. С нашей стороны, со стороны университета Хойнхайм, Карина Хубер, профессор Десяткин Роман Васильевич, Трофим Христофорович Максимов, это институт биологии. Они занимаются изучением влияния землепользования в срезе изменения климата. Совместно с Сергеем Благодатским и Хольгер Пагелем из университета Хойнхайм. Вот основные, наверное, исследователи, которые более-менее продвигаются в своих направлениях. Наш университет, так как я являюсь координатором с российской стороны, мы очень плотно работаем с Катериной Потаповой, которая находится в Германии, в университете Хойнхайм, является также координатором со стороны университета Хойнхайм вместе с профессором Хёльце. Поэтому все вот эти проекты у нас мы кумулируем, то есть наш университет, и параллельно работаем по северному пчеловодству. Это направление очень интересует наших зарубежных партнеров, потому что наш мед по всем показателям физико-химическим, качественным и так далее намного лучше, чем зарубежные аналоги. Нам еще предстоит изучить причины таких хороших показателей якутского меда. И также, конечно же, там параллельно изучаются заболевания пчел, которые находятся как в Германии, так и в России и в Якутии. Прям до генетического уровня идут исследования. А можете поделиться планами на ближайшее время с нами и нашими слушателями? Так, в наших планах входит дальнейшее усиление нашей команды с привлечением Федерального исследовательского центра Сибирского отделения наук, Академии наук нашей республики для усиления команды партнеров и исследователей для того, чтобы выходить уже на
новый уровень исследований. И со стороны университета Хойнхайм сейчас подается грант Citizen Science для того, чтобы они смогли приехать летом будущего года к нам в Якутию для исследования именно по мерзлотной почве и пчеловодству, а также социально-экономическим проблемам. Поэтому в дальнейшем, в будущем будем, конечно же, усиливать наше взаимодействие и работать на увеличение наших публикаций, наших, возможно, подачи международного патента, ну и так далее. Какой совет вы могли бы дать молодым ученым? Сейчас для молодых ученых очень много возможностей в реализации своих способностей и умений, поэтому все зависит от них. Нужно быть более настойчивым, пробивным, идти целенаправленно к своей мечте и исполнять его, быть открытым, потому что есть такое понятие, как открытая наука. Это наука для всех, для того, чтобы все могли пользоваться благами научных исследований. Молодым ученым сейчас открыто очень много дорог, назначаются различные стипендии, гранты, различные программы есть. Поэтому им нужно более четко понимать, чего они хотят в будущем получить. Поэтому пусть дерзают. Нет такого, чтобы не знал человек, и расширяют свой кругозор. Константин, огромное спасибо за участие в нашей передаче. Желаем вам и вашим коллегам дальнейших успехов. И напоследок хотели бы спросить, что бы вы хотели пожелать тем, кто сейчас нас слушает? И вам спасибо за приглашение на вашу передачу. Дорогие слушатели, хочу пожелать вам здоровья. Наверное, это самое главное сейчас в наше такое тяжелое время. И хочу пожелать, чтобы в вашей жизни всегда присутствовала наука в любом виде, в каком она может проявиться в нашей жизни. Еще раз вам здоровья. Спасибо большое. Дорогие друзья, я напомню, что у нас в гостях был Константин Нифонтов, начальник научно-исследовательской части Арктического государственного агротехнологического университета. А для вас сегодня работали Екатерина Голикова и я, Савина Данилова. Желаем вам всем крепкого здоровья. До новых встреч! Якутия в мире.